Игорю Анжелику. Жалуются, что все дорожает. У нас, кстати, тоже супердиффузионная мембрана. Сейчас та, которая была по акционной цене, уже вся продана. Осталось буквально вот у Игоря пару рулончиков. Можете приехать, забрать. Ну и у нас, наверное, еще пару рулончиков. И жалуются, что строительные материалы дорожают, да? Да, все дорожает. Все электроды дорожает. вот. Вот электроды. По чем, кстати? Подняли вот, не... на 12%. 400 гривен сейчас пачечка. 2,5 а... килограмма, тройка. Так что звоните, спешите, я Игоря прикреплю э, контакты. Это новая уже цена. Это новая цена. Старая цена была 350. А рублей. что еще подорожало? Да так по мелочам, некоторые позиции. Не все Для, по мембрана, кстати, не подорожала. А GTX Три года я не поднимал цену. У нас он тоже цена старая с да. 22 -го, даже больше 4 года с 22 -го года чтобы вы понимали ни на одну гривну ни на одну копейку я не поднял где хотя мне поставщики уже там блядь, 10 ну, раз. я торгую украинским, mm -hmm. да, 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 поэтому, да. да. так что все дорожает, ребята, так что кто Китай, собирался Китай, скорее строиться? всего, что с Китая, то растаможка, вот, вот, это дорожает. Потому да, все плюс логистика. Подняли фраг, поэтому... Да, так что приходите на Анжелику, второй ряд, Игорь, я прикреплю его контакты. Ну, по ВХМ Брана, Константин Мирогов.